Уважаемые гости, торжественный митинг, посвященный 85-й годовщине образования ВДВ и 23-й годовщине создания высокомобильных десантных войск Украины, объявляется открытым. Дорогие друзья, уважаемые гости, на нашем торжественном митинге присутствуют исполняющие обязанности Днепропетровского городского головы Галина Ильинична Булавка, председатель всеукраинской организации Союз десантников Украины Сергей Гурич Лисовой, председатели Союза десантников Белоруссии, Латвии, Армении, Германии председатель госслужбы в делах ветеранов и участников АТО Артур Валентинович Деревянко, начальник штаба воздушно-десантных войск Украины, полковник Лунев Игорь Васильевич. Мы сегодня с вами, с вами организовали и принимаем участь в заходах на честь 85-й речницы Петра Десантных войск и 23-й речницы Високобіль десантних військ Збройних сил України. Ми з вами всі знаємо, що десантні війська у всіх країнах світу це завжди елітні війська, які приймають участь ну, практично у всіх збройних конфліктах і воєнних конфліктах і минулого і сучасності. Я з вашого рішення прийду на русский язик. Я на большинство більше русських розумію, поэтому скажу наступне, що ВДВ. Из тех давних времен и до сегодняшних дней, что в годы Великой Отечественной войны или Второй мировой войны показала себя только героически и мужественно, прошло дорогами Афганистана, нигде не запятнал честь мундира, тельняшку и губой берет. И мы знаем, что там было героев, награжденных и героев Советского Союза и так далее. Ну и сейчас, в тяжелые времена, вы знаете, что ВДВ везде, во всех тяжелых, э, ну, в тяжелых местах, в тяжелых всех ситуациях, везде принимает участие. Много очень награжденных офицеров, солдат сейчас, к сожалению, много погибших, мы их еще поменем. Но сегодня мы проводим наши торжественные мероприятия с целью, чтобы вспомнить чтобы молодежь помнила и знала о том, что мы такие есть, что есть такие войска, что мы всегда будем нести с честью это высокое имя десантника. Ну и всем желаю только здоровья десантного, счастья, удачи и всего самого хорошего. воины-десантники, шановные участники Я щиро від депутатського корпусу Дніпропетровської міської ради від її виконавчих органів, вітаю вас славетною датою. Я дуже коротко хочу побажати вам бути зухвалими як в житті, так і на службі. Якщо ви пам'ятаєте, це були головні слова шановного Веселя Пилиповича Маргелова. І вже 15-й рік поспіль ми збираємося тут, на святому місті, щоб не тільки відзначити славні подвиги воїнів-десантників, а й шанувати пам'ять героїв. Невтішні материнські сльози і материнські горе. Тому як ніколи нам потрібен сьогодні мир на нашій святій землі, мир у наших душах, в наших головах, в наших серцях. Сьогодні художники міста працюють над пам'ятником, героям воїнам 25-ї аромовільної нашої бригади, які рік назад назавжди піднялися в небо. Героям слава! Я з задоволенням сьогодні хочу згадати 15 років тому, 2 серпня, 2000 рік. Коли і за моєю участю, а за ініціативою Миколи Антоновича Швеця, за його безпосередньою участю, за участю громадян, за участю вас, дорогі десантники, ми відкрили цей славетний пам'ятник. Низький уклін Василю Калибовичу Маргелову і низький уклін вам, здоров'я вам і довгих років життя святом. Уважаемые ветераны воздушно-десантных, аэромобильных, высокомобильных десантных войск, товарищи десантники, реализуя тенденции передовой военной науки в начале прошлого века, первой трети, были созданы десантные войска во всех передовых странах, которые на то время существовали. И мы в этом строю были первыми. Десант это инструмент который предназначен для решения тех задач, которые не могут сделать другие рода войск. Это инструмент остро заточенный. 2 августа является на сегодняшний день связующим звеном между поколениями тех, кто воевали в годы Второй мировой войны, воевали в Афганистане, Воевали и выполняли миротворческие так называемые миссии в различных странах. И на сегодняшний день воюют на Востоке. Современному поколению десантников досталась тяжелая служба. Я хочу со всей ответственностью здесь сказать, что нынешние десантники... Но так получается, что это спектр от 18 до 50 лет с честью выполняют тот девиз, который нанесен на наших шевронов. Никто, кроме нас. На сегодняшний день это 6 героев Украины, это из малого полторы тысячи военнослужащих, награжденных государственными наградами, больше трех тысяч награжденных. Ведомственными наградами. Но это статистика. Те боевые задачи, которые выполняются, достаются непросто. Я не буду называть цифры, но мы помним каждого пофамильно. И то, что здесь в 9 часов были названы 40 фамилий, это только одна треть тех солдат и офицеров, которые погибли в этом за прошедший год, 25-й, отдельной воздушно-десантной бригаде. В этот день в наш профессиональный праздник от имени командующего воздушно-десантных войск Героя Украины полковника Забродского от имени всех воинов-десантников хочу пожелать всем нам крепкого здоровья, терпения, понимания и настойчивости в достижении поставленной цели. Слава Украине, слава десанту. Спасибо. Братья-десантники, братья украинцы, от имени десантников Беларуси, от имени белорусского народа мы вас поздравляем. Поздравляем! Для нас знаменательная честь стоять на родине Василия Филипповича Маркелова в Днепропетровске. Я знаю всех пять сыновей. Аргелова. К сожалению, жаль, что ни одного из них здесь нет. Никто, кроме нас. Слава Украине. Слава героям Украины. Здравствуйте, братья. Хочу поприветствовать вас от Армении и поздравить с нашим праздником. Для меня большая честь сегодня присутствовать здесь, так как это родина нашего. Спасибо моим братьям и коллегам, что призвали меня сюда. Спасибо. Здравствуйте, все присутствующие. Мы очень рады, что нас пригласили украинские братья. Это очень почетно находиться на родине Маркелова. Мы приняли это приглашение, очень рады здесь находиться. Поздравляю всех присутствующих с воздушно-десантных войск. И хочу одно сказать, что десантного братства нет границ. Я, может, волнуюсь, на русский язык чуть-чуть позабыл, ну извините. Никто, кроме нас, слава ВДВ. Дорогие друзья, божественную литургию в честь пророка Ильи и памяти воинов-десантников, погибших при выполнении воинского долга, проводит Отец Георгий. Я хотел поздравить всех с праздником сегодняшний день. Это знаменательный день, в который прежде всего мы вспоминаем о славных делах воздушно-дистантных войск за 85 лет. Это не просто событие, это целая эпоха которые воздушно-десантные войска сыграли свою роль и во время Великой Отечественной войны это и Мугденская операция в Японии это последующие серьезные операции в Венгрии, Чехословакии, где впервые наши ребята одели голубые береты и тельняшки это серьезные операции, в которых участвовали воздушно-десантные войска и прежде всего те, которые является символом недосягаемости наших воздушно-десантных войск. Это реализация проекта «Кентавр» в 1973 году, это купольное десантирование внутри боевой машины на купольной десантной системе, это январь 1976 -го года операция «Кентавр» «Реактаур». и конечно нельзя не вспомнить сегодня операцию «Шторм-333», которая была уже без бати, когда наши Ребята участвовали во взятии дворца Амина. Это захват ПЗРК «Стингер» нового вида американских ракет. Это операция «Цитадель», в котором участвовала 9-я рода 345-го парашютно-десантного полка, где трое получили на тот момент героев Советского Союза. Об этом можно говорить бесконечно. Но сегодня, в этот день, хочется сказать о том, что уже было сказано, и много ребят сегодня не дожили до этого славного праздника. Во все времена воздушно-десантные войска имели потери. И сегодня мы имеем потери, которые происходят в данный момент, в данные дни. И это не только э, самолет, на котором, о котором сегодня вспоминали, но и другие. Очень много ребят, которые имеют отношение к воздушно-десантным войскам, сегодня потеряли бойцов. И поэтому мне хотелось, чтобы мы все вместе сейчас послужили память о них, спели короткую запокойную литью и вечную память тем ребятам, которых с нами нет, но которые по-прежнему вместе с нами, на, на небе, в которые мы поднимаемся всякий раз, прославляя воздушно-десантные войска. Славен Бог наш всегда, ныне и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый Гепитет, ты бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый Гепитет, и бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый Гепитет, ты бессмертный помилуй нас. Пресвятая Троица, вспомнил нас, Господи, и грехи наши, Владыка, и постели законе наши. Святый Боже, святый Гепитет, и помилуй нас.